Вот, видите, это самец. Вот, видите, с ладонью полник. У самочек, у хользов, он маленький. Вот, и вот жировой полник. Это обозначает, что он относится к семейству лососевых. Вот им красиво. Да, такую погоду надо греться. Вот дым как. Зацеп, да? Понятно. Че, на нижнюю? На нижнюю все, на зеленую. На зеленую идут, понятно. А нет, Дима. Нет, наверх? Ну, понятно. О, ведьмину помело. Ага. Там-то прямо над речкой встала, блядь. Да. Турбонадув. О, кислорода дали огню. О. О. Только тут можешь понять, когда замерзнешь, что такое огонь. Нарос какой. Вот такая красота. Как цветочек какой-то. Следы. Ну, олень или кто-то. Ну да, тут, по-моему, не олень. Тут вот хорошие пятернята. Ну и вот. Новая Не надо, заготовка. принесем мы с Димкой. Ну вот. Примерно так. Вот видите, в тайге работы много. Дров приготовить. Распилить. Сучков маленьких нарубить. Кукушка поет. Ну, красота какая. Тишина, дымок.